Всем здравствуйте. Меня зовут Александр. Сегодня я хотел бы показать, как я делал симуляцию ветра не в блендере, а в Marvelous Design. Ну вот у нас есть некая анимация. Так, здесь никакого ветра нет. Мы применим к одежде симуляцию ветра. Ну, примерно должно у нас получиться что-то в этом роде. Вот у нас ветер дует спереди. А потом сзади. Вот примерно такая анимация. Так. Открываем наш блендер. Для того, чтобы перенести Marvelous Design, у меня уже перенесено. Раньше я в уроках объяснял, как перенести это все в Marvelous Design. Так что не буду повторяться. Откроем сразу. Откроем наш Marvelous Design. Вот у нас уже платье есть. Так, ветер уже есть. Тут у нас активированный. Так, активировать ветер. Заходим в этот список, находим окружение, показать источник ветра. Нажимаем на него, у нас появляется такой конус. Вот. Располагаем его, как нам удобно. Сейчас он сбоку. Активируем. Вот здесь ставим галочку. Активировать. Вот она у нас появилась. Смотрим, что у нас получилось. Жмем стрелочку. Вот у нас ветер подул. Так. Останавливаем. Остановили. Ctrl-Z. Назад. Заходим в анимацию. И также жмем камеру и ждем, пока пройдет вся симуляция. Ну, она у меня уже здесь сохраненная. Получилась такая симуляция ветра. Так, доходит до конца, возвращаем назад. Так, теперь нужно нам одежду перенести вместе с ветром в блендер. Выделяем одежду нашу. Ну, здесь платье другое с рукавами. Там у меня другой без рукавов. Так, выделили. Жмем файл. Экспорт MDD кэш. Стандарт. Даем название какое-то, какую-то папку, чтобы нам найти легче. Сохраняем. Но у меня сохранено, что я не буду сохранять. Дальше заходим. Вот у нас ничего не происходит. Выделяем платье и добавляем к нему MDD файл. Импортируем MDD файл. Жмем импортировать. Ждем. Вот у нас появились ключи анимации ветра. Попробуем проиграть. Вот у нас пошла анимация, только у нас платье
движется раньше, чем аватар наш. Это происходит из-за того, что к одежде применен скелет. Его нужно удалить, совсем удалить. Вот удаляем, теперь смотрим, что у нас получается. Вот теперь у нас нормально получается. Нормальный ветер. Такой ветер у нас должен получиться. Всем спасибо. До свидания.